Ну что ж, давайте посчитаем, кто победил пока что. Из азиатской кухни или я. Японский карри. Японский карри замечательно получается. Анигири получается замечательно. Уже 2-0. Такпоки не получились. 2-1. Мисо-суп. Ну, я бы сказала, ничья. Оставляем 2-1. Мурейс. Ну, опять-таки получился наполовину. 2-1. Бульгоги не получились. 2-2. Экономияки всегда это победа. Так что 3-2. Побеждаем азиатскую кухню с этим счетом.